как седьмой, слышишь, Да. да? Вот тут все четко заработало. Запись смотри, как чуть не. Небольшая предыстория данного автомобиля. Пробег его давно прошел отметку в 200 тысяч километров, и буквально несколько дней назад резко появилась проблема, связанная с шумной работой верхней части двигателя. Стало понятно, что головка блока цилиндров периодически находится в состоянии масляного голодания, о чем говорили внезапно стучащие гидрокомпенсаторы и шумящие распредвалы. Иногда неприятный звук мог пропадать, но ненадолго. Естественной реакцией любого моториста будет подозрение на низкое давление масла и проверкой масляного насоса, а также клапана избыточного давления или масляного фильтра. Но подключив манометр, стало понятно, что давление масла более чем достаточно. При прогретом двигателе до 50 градусов давление достигало 6 кг. При этом головка блока цилиндров также издавала посторонние звуки. Сняв клапанную крышку, стало ясно, что двигатель загрязнен и очень закоксован. Видимо, прошлый владелец либо пользовался некачественным маслом, либо менял не по регламенту, а перекатывал на нем тысяч по 20. Затем сняли поддон, посмотрели на всякий случай клапан избыточного давления и сетку маслозаборника на масляном насосе. Там все было в порядке. Пришли к выводу, что проблема в том, что масляные каналы, по которым масло поступает в головку блока цилиндров, попросту забиты, и нужное количество масла не поступает туда должным образом. Было принято решение промыть двигатель любым способом, чтобы не разбирать его, ведь перебрать такой мотор очень накладно. Для начала я, конечно, купил специальную промывку, так называемую пятиминутку. При том, что промывка была дорогая, известной фирмы, она вообще никак не помогла. Естественно, остался народный препарат из аптеки. Это Димексид. Друзья, Димексид – это не специализированное для промывки двигателя вещество, которое может навредить вашему двигателю, если не соблюдать некоторые технические моменты, о которых я расскажу дальше. И я обязательно покажу на деле, насколько он действительно эффективен. Теперь обо всем по порядку. Концентрированный димексид продается свободно в аптеках в жидкой форме, пузырьками по 100 мл. Это жидкая субстанция, которая кристаллизуется при 20 градусах по Цельсию. Поэтому прежде чем применять, нужно убедиться, что температура у вас в гараже достаточная, чтобы он пребывал в жидком состоянии. Иначе вы его просто не зальете в двигатель. Далее нужно учесть, что димексид – это активное вещество и вступает в реакцию с некоторыми разновидностями пластика и красками. Соответственно, только убедившись в том, что в вашем двигателе отсутствуют крашеные элементы, можно его применять. А именно, в двигателях часто бывают крашеные поддоны. Соответственно, нужно снять поддон и, если он покрашен, смыть всю краску. Иначе димексид поднимет ее и забьет маслоприемник. Последствия – это капитальный ремонт двигателя. С чугуном, дюралью, различными металлами и резиной димексид в реакцию не вступает. Соответственно, с сальниками и прокладками ничего не произойдет. Это уже проверено. По результатам испытаний на трение и нагрузки масло, разбавленное димексидом в нужной нам пропорции, это 100 грамм на 1 литр, снижает показатели в 3 раза. Это равноценно отработавшему маслу, поэтому только с новым маслом можно использовать димексид. И в любом случае нагрузки при промывке двигателя противопоказаны. Также при промывке лучше использовать густое масло. Промывка производится в 3 этапа. Первый этап – на холостых оборотах
с димексидом. Двигатель работает 40 минут. Затем сливается масло, меняется фильтр. Второй этап – это работа двигателя с димексидом на повышенных оборотах 30 минут. И третий этап – на холостых оборотах с промывочным маслом 15-20 минут. Лично я рекомендую после промывки двигателя залить масло с повышенными моющими свойствами и спустя 4-5 тысяч километров сменить его. Перейдем на практику, друзья. Подготовили автомобиль для промывки двигателя. Запаслись нужным количеством масла. Высчитали нужное количество димексида в пропорции 100 грамм на литр. После того, как залили новое масло, прогреваем мотор до рабочей температуры. Затем заливаем отогретый заранее димексид. Прошу обратить внимание на изменения в работе двигателя, которые происходят мгновенно при попадании димексида в масло. Зараза, посмотрим, да? Как седьмой, слышал, да? Капнул, блядь. Вот тут вот все четко заработало. Жалко, смотри, как чуть-чуть. Димексид мгновенно разъел засоренные участки, масло начало циркулировать должным образом, двигатель начал работать тише. Смотрим. Да, дефицит сила, да?
Спустя 40 минут работы двигателя сливаем масло. Почернело, да? Не забываем менять фильтр. Слитое масло черное и очень грязное. Це мерзость. Це реально мерзость. Заливаем новое масло для следующего цикла промывки. Давай. Сейчас такой я попробую. Ага. Моем 30 минут на повышенных оборотах. И снова сливаем масло. Чернее, чем в прошлый раз, да? Закончили второй этап промывки. Масло такое же черное, как и в первый раз. Перейдем к третьему этапу. Заливаем промывочное масло. Сливаем промывочное масло и видим, что оно практически прозрачное уже. Все 3 цикла пройдены, двигатель промыт. Ставим новый фильтр и заливаем новое масло.